А что нажать? Что нажать? Там уже я запустил. В театре мы приглашаем наших артистов на поклон. Людмила Асадова, Екатерина Волина, Мария Павлишина, Борис Креснев, Игорь Куличев и шоу-балет Артемиум Евтушенко. Марина Грудина, еще вокалистка наша. Вот молодое поколение театра. Ну что, ребят, поклон. Дорогие друзья, от имени нашего благодарю вас, пожалуйста, назначение даю. Вот в этой книжке доказано, что сказка о царе Салтане написана Пушкиным по поводу тайного приезда Николая. Ее всю можно поставить в лицах. Вот я вам хочу, чтобы вы поставили. Кто теперь может сказать, что у нас плохая молодежь? У нас золотая молодежь. И я думаю, что недаром есть такое прекрасное название театра «Стук». Они достучались до сердец каждого присутствующего в этом зале, и наши сердца будут стучать более четко и ритмично, и мы ихнюю славу, ихние таланты понесем рассказывать дальше своим друзьям, соседям, чтобы у них было еще больше и больше зрителей. В лице ведущих прекрасных мы от имени всех поздравляем с дебютом в нашем конкурсе остальным юным талантам, которые сегодня присутствовали. Белиссимо, шоколад Секрет, самой маленькой девочки поделится с девочкой, самой крупной, самой это не Белиссимо, это Белиссимо. Спасибо вам, дорогие друзья, за теплый прием, за ваши аплодисменты. И мы не прощаемся с вами, мы говорим вам до свидания.